Добрый день, меня зовут Валерий, я являюсь основателем компании Тальков. Вот это моя личная банная печь, построена уже довольно-таки давно, постоянно нас радует тем, что протопил часика 3, 2 часа она настоялась и париться можно до 15 часов. У меня, повторюсь, у меня баня не очень большая, но сама сауна. Печь, конечно, для моей бани большевата немножко. Поэтому, если у кого банные печи, вернее, сами сауны большие, то, конечно, банную печь можно сделать любых размеров, под любую, там, допустим, от 20 кубов, может, на 12 кубов можно сделать, поменьше это будет на 20 кубов, и также можно сделать там, до 30 кубов и больше, в принципе. Но это уже, конечно, вопрос цены. Печь выполнена полностью из талькохлорита, топка тоже. Вот камень. Хоть существует предвзятое мнение, что талькохлорид боится температуры, но топки банных печей мы делаем только из этого камня. Вот посмотрите, пожалуйста, какая температура топки. Камень сильно прогревается и очень долго отдает тепло. За счет этого он подпитывает закладку камней полностью. И можно очень долго париться. И, соответственно, пар очень приятный за счет того, что все-таки в бане не выжигается ни кислород, нету там вообще ни чугуна, ни металла, все только из камня практически. Можно пройти посмотреть саму баню. Тут, так как печь пока топится, еще температура не очень высокая, повторюсь, для того, чтобы печь набрала температуру, вот здесь закладка камней, пожалуйста. Вот сюда поддаем пар. Это баня по белому. Но они считаются более сложные по изготовлению, чем по серому. Опять же, плюс бани по белому то, что вот тут довольно-таки чисто. Все. По серому немножко будет, конечно, это, если неправильно поддавать пар, и все, надо сначала выпускать его наружу, это будет чуть-чуть подкоптиться, конечно, здесь, но тем не менее, когда баня по серому, то пар гораздо приятней, и это, лучше запах. Мне, например, на даче баня по серому больше нравится, а здесь дома решили, хозяйка настояла по белому баню сделать. А так пар очень приятный, и очень комфортно дышится. Топим мы, как правило, до 70-80 градусов. Это настоящая русская баня. И повторю, что париться можно очень много, очень долго. Все, спасибо за внимание.